Здравствуйте, меня зовут Влад, девушка, которую я непосредственно тренирую, зовут Юля. Сегодня мы поговорим о приседаниях, непосредственно покажем наглядно, как правильно выполнять приседания, рассмотрим детально технику выполнения этого упражнения. Вообще приседание это универсальное упражнение, подходит как для мужчин, так и для женщин. Женщина помогает сформировать красивые упугиев стройные ягодицы, улучшить форму ног. Вот, для мужчин это набор мышечной массы нижней части тела, ну и также стимулировать рост верхних мышечных групп. Теперь выполняем в качестве разминки. Делаем 15-30 повторений по 2-3 сета. Этого будет достаточно. Не стоит делать 60, 70, 100 повторений за полностью. Или же брать лишнее что-то в руки. Сделаем собственным весом. Ничего лишнего не придумаем. Для того, чтобы просто разработать мышцы спины, подойти к приседаниям уже с разогретой спиной. Переходим непосредственно к приседаниям. Подходим к рифу стойки уровень мы выставляем под наш рост, для того, чтобы было удобно снимать. Мы встаем по центру, для того, чтобы не было дисбаланса с обоих сторон. Непосредственно снимаем гриф и делаем несколько шагов назад. Сделали несколько шагов назад, выставляем, выставляем ступы на одной линии. Следующее это направление взгляда. Взгляд смотрит или прямо, или немножко вверх. В любом случае нельзя опускать голову низко, или же наоборот излишне скидывать ее наверх. Следующий немаловажный момент в приседаниях – это дыхание. Так и половина людей в зале не, делают, не набирают достаточное количество воздуха в легкие перед тем, как выполнять повторение. Сейчас Юля глубоко, глубоко, вдохнет, начнет приседание, я расскажу, зачем это нужно. Когда мы приседаем и держим естественный прогиб позвоночника, это помогает стабилизировать мышцы спины. Чтобы вы понимали, основную функцию стабилизатора выполняет не позвоночник. Стабилизирует абдоминальные мышцы, это мышцы брюшного пресса, мышцы кора которая помогает нам стабилизировать позвоночник в нейтральном положении. То есть нейтральное положение спины, я уже говорил, это когда спина находится ровная и не прогибается. Вот. Когда Юля приседает, видно, колени не уходят за носки. Из за это строго следите. Следующий нюанс – это сведение и отведение коленей. То есть, можно наблюдать много людей в зале, ребят, которые накидывают на гриф большое количество блинов и начинают приседать. Приседают правильно, но когда начинают подниматься, колени сходятся максимально внутрь, чуть ли не касаясь друг друга. Это очень травмоопасно. Направление стоп идёт или параллельно, или максимально 30 градусов в стороны. Выбирать э, направление стоп очень просто. Это естественно ваше положение. ходьбе, который вы используете, можете обратить внимание. Так выставляем ваши стопы. Бывает такое, когда человек приходит в зал и не может сразу освоить все технические аспекты. Не получается с первого, второго и так далее. раза. Но сейчас мы покажем несколько приемов, которые помогут облегчить этот процесс. Первое это приседание на лавочку, если у вас не получается отводить таз назад, подходим к лавочке на несколько сантиметров, делаем не отрывая ступни от пола касания до лавочки, возвращаемся в исходное положение. Следующий нюанс, можно опустить вверх лавочки максимально вниз, вот таким образом опять же выставляем точку для приседа и можно выставить оптимальный уровень глубины приседа. Ну и последний вариант, когда ваши колени уходят за уровень носков. Выбираем любую вертикальную плоскость, это может быть стена, я предпочитаю что-то пониже. Подходим впритык, касаемся ступ, носками этого атрибута и начинаем садиться. В таком варианте ваши колени уже никак не могут выйти за уровень носков. И напоследок хочу вам сказать, обязательно включайте приседания в вашу тренировочную программу и не забывайте, конечно же, тренироваться с огнем глаза. Всем пока!